В Гальском районе проводится мероприятие по отстрелу диких животных, шакалов и волков. Когда они размножаются очень сильно, то они нападают на домашний скот и наносят большой экономический ущерб. Наше руководство выделило небольшую сумму как вознаграждение тем людям, которые будут отстреливать этих животных. В этом мероприятии участвуют и охотники, и начальник экологии, чтобы это было бы правильно и грамотно сделано. Вознаграждение за одного шакала 1500 рублей, за волка 2500 рублей. Пожалуйста, у кого есть желание, есть желающие, пожалуйста, обращайтесь в ветеринарную службу. Дикие животные вообще, они санитары. На кого нападают хищники? На слабых, на больных. И они являются санитарами. Все в нашей природе согласовано, понимаете? Но когда их популяция размножается очень сильно, то они наносят, конечно, экономический ущерб большой. Поэтому как-то Гальская зона очень большая, и когда проводились мероприятия по отстрелу диких животных, как-то Гальский район немножко не смог подключиться, так можно сказать. И я очень благодарна нашему руководству за то, что они это мероприятие проводят. Еще не было ни одного случая, кто обратился, что мне надо. Мне нужно 2 уха и хвост в пакетике, чтобы они мне принесли бы. Это является наличие доказательства того, что отстрел был произведен. А туши уже контролируют экологи и охотники.